миграция была всегда. Миграция сопровождает развитие человечества на протяжении всего периода его существования. Практически во всех странах мира существуют механизмы, где-то более оптимальные, где-то менее. В части преломления ситуации в России, надо сказать, что концепция миграционной политики, принятая Российской Федерацией несколько лет назад, она четко отражает вопросы, связанные с необходимостью социальной адаптации, интеграции мигрантов. У России огромный опыт приема беженцев и вынужденно перемещенных лиц. Взять хотя бы ситуацию, сложившуюся после распада Советского Союза, когда более 5-6 миллионов человек одномоментно устремились в Российскую Федерацию. Российская Федерация хороший продемонстрировала опыт. Я уже не говорю о нынешних примерах, когда более миллиона граждан Юго-Востока Украины нашли убежище и гостеприимные отношения на территории Российской Федерации. Поэтому с точки зрения Красного Креста я бы не говорил о угрозах, а я бы говорил, наверное, о каких-то совместных продуманных действиях, чтобы эти механизмы были достаточно четкими, достаточно понятными. Очень важно, что практически все страны мира признают, что миграция в экономическом плане приносит пользу своему местному населению. Наверное, вот эти вопросы важности с обоих сторон нам нужно подчеркивать. Другой вопрос, что механизмы, потоки государства должны распределять так, раз они принимают решение приема на своей территории, это должен быть четкий спланированный процесс. Есть страны, которые четко говорят, мы не будем принимать. Позиция нравится кому-то или нет, это четкая позиция. Любые категории мигрантов хотят ясных, четких, понятных законов, по которым они будут жить. И наша роль, как Красного Креста, убеждать государство в том, чтобы представлять все механизмы достоинством, с уважением принимать мигрантов. И мигрантов, наш посыл, когда вы прибываете в страну, уважайте традиции местного населения. И вот это культурное многообразие, разнообразие различных культур, это самое главное богатство, которое мы должны пропагандировать.